Какой красивый закат сегодня. Небо меняется каждую секунду. Знаешь? Оттенки на нем. Как это? Кто это рисует все? Что, вниз сходим? Смотри, сколько народу там. Не холодный был? Или холодный? Ты чуть не рыгнула. Пардон. Сейчас солнце, конечно, зайдет очень быстро. И уже будет темно. Хочет прокатиться я. Господи, он сейчас упадет. Пойдем, зато не будет падать выше. Ну побеги. Там грибов. Ты моя красавица. Там грибов очень много. Грибов много. Все, солнце зашло. И сейчас будет другая картина совсем. Так. Но это не песни же, я надеюсь, не будет это монетизации. То есть наоборот будет. Не будет. Какая чудесная погода. Сейчас. Такой Это мы вот знаешь, как спустить. Мы не спустимся теперь быстро. Вот в чем дело. Ну ничего, ладно, справляемся. Упадешь? Вероника, ну-ка вернись. Ой, Кать. Мгм. Ну там у нас динозавр. Такие динозавры.
Это девочка. Это девочка. Уважаемые туристы и гости нашего города, приглашаем вас совершить увлекательную прогулку по реке Тура на комфортабельном теплоходе. Время нашего отправления 21:00. Продолжительность прогулки 1 час. Приходите, мы ждем вас. Время отправления теплохода ровно 21:00 и причала теплохода «Аквариум». Здесь удивительный шиповник. У него такие ягоды, как будто это помидоры висят. Маленькие помидорки. Черри. Черри, да. Своя музыка. Своя музыка. Пусть они... Ну что делать? За это же монетизации не лишат нас. Норматив. Что делать? Что с ними делать? Вероника, не надо, пока ты ноги не сломала. Пожалуйста, я тебя очень прошу, опомнись. Тебе уже... А потом несколько, когда закончит, тогда все. Сюда встань один раз нормально, сфотографирую. Мама, а что там происходит? Там фонтанчики поливают. Такие фонтанчики, которые поливают. Видишь? Да. Ну тебе туда не надо. Ты вся будешь мокрая. Мам, я так побегала, как будто бы я лечу сейчас. Ой, Вероника, ну вот ты посмотри, какое небо. О, Вероника, ну посмотри. Смотри. Да смотри, какая красота. Ну вот какая красота. Розовый. Тут всё Вообще всех оттенков. поставлено. Ой, просто смотришь и не перестаешь восхищаться. Смотри, там сколько на мосту. Да, на мосту влюбленных очень много народу. Вообще, Все мы влюбленные. сейчас вот туда пойдем. Вот туда. Нет, И там миллион народу. нет, мы вниз спустимся, Хорошо. пройдемся по низу. Нам, если бы папа знал, где мы ходим. Мама. То он бы просто был рад. В принципе, давай на мост заберемся. Там оттуда очень красивый вид сейчас. Там миллион Солнце. народу. Нет, так не столько же, сколько здесь. Прошу тебя, пойдем. Мама, ты чего? Ты не потеряйся, дай мне ручку. Так. Ты как я просто хочу. Ну, я бы пошла на мост. То есть с моста бы так вот И посмотрела. заболела. Ну ладно, как хочешь. Ты хочешь выдавить слезой меня? Или в ту сторону пойдем. Как лучше? Или уже к машине пойдем? Давай к машине. Знаешь, что заболеешь там еще?
это такое? Ты же говоришь, никуда не ходите, заболеешь. Ты вот шла с этой стороны, мне было удобнее, доченька. Потому что я вот так держу. Где змея? Где змея? Идем. Можно сфотографироваться с ней. Она не укусит, это питоны, они не кусают. Детский 400, взрослый 600. Дорого? Да, я сам делал специальные фоточки на фоне. Пойдем, Вероничка, пойдем. У тебя уже такая фоточка есть со змеей? Я бы хотя бы тронуть. Ну что не тронула? Вот меня тронь, тронь меня, такая же. Там ты змея, да? Да. Так, просто Фильм. Слушай, такие дни с гадюкой идти надо. Это ты очень много денег возьмешь. С гадюкой? Ну, с этой-то, питоном. С питоном, ну. Ну, доченька, у него животное редкое, он этим пользуется. Кто ведь чем пользуется? Правильно. Ой, ну я так нравится. Что такое? Близко подошли? Красивая девушка пришла. Красиво одетая. Яркая. А вот еще одна змеюка. Погладь иди. Погладь. Она не того? Не, не кусается. Ой, ё. Есть фокуса? Ласточка. Да нет, спасибо. Такие глазки у нее такой. Бусинки, бусинки. Ну, гадюки тоже не нужны. Все не. У нас были бы деньги, можно было. Ну, я имею в виду наличка. О, да? Молодец какой. Да, Очень красиво. перепил. Очень красиво. Мгм. Да. На свежем воздухе никого нет в масках. Ну, есть, правда, люди, но основная часть людей понимают, что на свежем воздухе что-то вирусы. Вирусы никак они не могут на свежем воздухе существовать. Это если близко очень. А сзади нас вот такой закат.
Очень красивый. Снова сменились оттенки. Более облаков, много Да. Как будто бы мазками так нарисовано. Что, доченька? Им надо было, знаешь, как сделать? Вот эти вот фонарики в виде пальм. Да. И им надо было, раз у нас не хватает фонарика, сахар, сахарная, как это называется? сахарная вата. Вата, вата. О, а мы до них дошли. Я думаю, что монетизация это не грозит, да? Как сказать? Потому что это же как бы... Посмотрим. Пойдем? Вот, где вот эта улыбка? Где? Ты не смотри. Ну что делать? Ой, боже. Здесь их две, три. Три их здесь. Сколько денег потратить нужно? За сколько денег потратить нужно на так? Еще времени на то, чтобы типа они были добрые. Так они добрые, а что им деваться-то куда? Ну ночью сидят они, одну ногу. Раз просыпается, у него одна нога, змея одну ногу съела. Такие яркие волосы. А вон смотри, далматинка. И пошли. Это вот арты. Видишь, это художник. Иди погладь. Иди. Можно погладить собачку? Можно со словами маркиза. А, давай. Маркиза. Маркиза. То есть, так молча не гладьте. Сначала скажите маркиза, Маркиза. а потом можно погладить. Ой, да. Какие глаза у нас. Ты далеко ее не гладь, доченька. Здесь поближе. Очень красивая, очень красивая. Вы художник, да? Ну да. Мгм. Хотите, вам портрет нарисую? Правда красиво, Вероника. Смотри, какие прикольные. Вот это, о, Это фотопечать. а фотопечать, ну. Фотопечать на холсте. Мгм. Это подарок для кухни. А Понятно. это вот мои работы холст масло. Мгм. Очень красиво, сказочно. Тема истории любви. Ну, видно, видно. Кошка с зайчиком. Удачи вам.
Видишь, какая вата. И не так просто все показывают, как делают. Здесь. А что обратно пойдем? Туда пойдем. Знал, что будет, могут не с черными точками быть, а с красными, коричневыми. Пуделя? Пуделя? Или Далматинцы. далматины? Да, вот далматинцы. Ну вот мы же видели коричневые пятнышки. Это оранжевый. Оранжевые тоже. Доченька, пошли, да, пошли. Много всего. А вот пошли, послушаем тоже. Близко не подходи. Как раз знаешь, как хорошо, когда на закат на этот вот. Мама, у меня 7 очков, потому что смотри. Вот. Папа, у меня 9 очков, потому что смотри. Папа, у меня 9 очков. Так. Это у меня было 100 рублей. Да, вот. Возьми и положи, пожалуйста. У меня такое умиротворение на закате. Так. Слушать такую музыку. Я люблю такую музыку. Чудесно. Что, умереть так надо? Выучить Музыкальное образование, дочь? музыку выучить потом. Пойдем? Пойдем? Вон же все. Если ты перебрался, подожди. Почему нет? Почему делать? Это же сделано специально. Смотри, как ниточки красиво висят.
жизнь провинциального города. Вот такая примерно.